ладугал спасует хайгли кварт, ладугал яхкида лергер кварт, истиос квартсен мухун шварт, шагуш волчу войнохчи мат. День чеченского языка как государственный праздник был объявлен в республике в 2007 году. Глава Чеченской республики Рамзан Кадыров своим указом постановил тогда отмечать День родного языка ежегодно в апреле. Решение было принято с целью повысить популярность и престиж родного языка ради его сохранения и развития. С тех пор этот день занял важное место в календаре жителей республики, а уже в апреле 2010 года День чеченского языка вылился в большой национальный праздник. Все участники праздника впервые появились тогда на широкой публике в национальных костюмах. В тот день глава Чеченской республики Рамзан Кадыров в традиционном костюме подъехал к Государственному театрально-концертному залу в Грозном на фаэтоне. В национальных костюмах явились на праздник и все министры и чиновники. Тот день жителям республики, помимо всего прочего, запомнился и возрождением старой традиции – на национальные праздники одеваться в традиционный чеченский костюм. Way pure president Arda Kanyat. So bohor kudar raj. Way na noxchi khilla. Noxchi khil chana busal ba و غلخي ويزدا وميرا ويحيوش وحيق القيتن بولشو تسنديلا دا مولعوي noxchi khildo. Way كتعاون دعو تدعش دهمش. دينتي قيج اورسي دعوت ايلو ترداتس way دعونا اوشي وقام دعونا تيبنش كا فيدش كا ديو ترداتس way برت خل صح خل مستو دعونا تيبنش خلر صنوخ شوي دوي. Чеченский язык – один из нахских языков, официальный наряду с русским язык Чеченской республики и один из литературных языков Дагестана. В фонетике языка характерен сложный вокализм. В языке много дифтонгов и трифтонгов, умляутированных, долгих и кратких гласных. Ударение в исконных словах падает на первый слог корня. Грамматика отличается сложностью падежных и глагольных форм. В чеченском языке 8 падежей. Для синтаксиса характерно широкое использование причастных идей и причастных конструкций. Выделяются 8 основных диалектов – плоскостной, акинский, чеберлоевский, шароевский и тумкалинский, галанчорский, мелхинский и кистинский диалекты. В последние годы, благодаря инициативе главы республики Рамзана Ахматовича, огромное внимание уделяется чеченскому языку, проблемам его развития. Оказывается огромная помощь вузам, научным учреждениям, исследований, развития этого языка. Роль огромна языка, потому что это один из самых основных признаков этноса любого народа. Поэтому все, что создается, строится вокруг этого народа, создается именно на языке того народа. И поэтому родной язык и пренебрежение им, оно в истории приводило ко многим таким коллизиям, которые способствовали исчезновению этого этноса. Языковеды, историки едины во мнении, что чеченский язык очень древний. Но если попытаться разобраться в глубинах языковой истории, то невольно сталкиваешься с большим разнообразием теорий, концепций, идей, которые по сей день служат поводом для острой научной полемики. Вы знаете, это вопрос довольно сложный. Говорить и судить об истории языка, у которого не осталось даже в более-менее отдаленном историческом прошлом реальных письменных памятников, очень трудно. Поэтому сейчас появляется очень много различных версий об истории чеченского языка, нахских языков в целом. Они, в принципе, известны. Я думаю, известны они и нашим слушателям, или телезрителям.
Но мне кажется, что из всех этих версий наиболее правдоподобная Хурита-Уральская. Я не буду даже разъяснять, люди знают, о чем речь идет. Почему? Потому что там выводы основаны на конкретных письменных памятниках, именно на клинописях уральских, которые долгое время не могли расшифровать с помощью на базе никакого языка, а потом получилось, что на базе чеченского языка, в целом нарских языков, их удалось расшифровать. Не все, конечно, только часть. Я имею в виду наиболее правдоподобное и не говорю, что кто-то имеет возможность категорически утверждать, что именно она является истиной. На территории Чеченской Республики, по словам ученых, есть памятники, которые говорят о следах древнейшей письменности. Эти следы оставлены на памятниках, могильниках и башнях в виде пиктограмм, которые требуют изучения. В новейшей же истории чеченская письменность прошла через 3 этапа. Сначала она существовала на основе арабского алфавита. С 1925 по 1938 год чеченская письменность основывалась на латинице. А с 1938 года графической основой чеченского алфавита становится кириллица. Из языковедов, сыгравших выдающуюся роль в становлении новой чеченской письменности, самым первым ученые называют Петра Карловича Услара, русского генерала, родившегося в 1816 году в Тверской губернии в семье немецкого барона. Он один из крупнейших исследователей языков и культур народов Кавказа XIX века. Это русский генерал по заданию Русского императорского географического общества в середине XIX века прибыл на Кавказ, и когда он должен был описать историю, быт, нравы кавказцев, он начал с языков и написал в этом отношении 5 грамматик, в том числе и грамматику чеченского языка. Был еще один кавказовед, современник Услара, российский ученый Иван Бартоломей. Он был автором второго чеченского букваря, изданного в 60-х годах XIX века. Далее и чеченские просветители Эльдерханов, Соип Молла, Гайсумов и многие другие тоже занимались чеченским языком, создавали письменность на арабской графической основе. Конечно, это были не только богословы, но и просветители. Они интересовались и народом, историей, языком, перспективой этого народа. Потом уже можно сказать, что другой российский, русский ученый, Яковлев Николай Феофанович, профессор, очень талантливый человек, он занимался созданием письменности на латинской основе для чеченского языка, как и для многих других языков. Долгие годы работавший на Кавказе Николай Феофанович Яковлев был одним из основателей и руководителей Московского лингвистического кружка. С 1920 года возглавлял экспедиции для изучения языков народов Северного Кавказа. Среди тех, кто помогал Яковлеву с чеченским языком, устно-народным творчеством, был Заинди Джамалханов. Заинди Джамалханову 9 мая исполняется 90 лет. Он уже давно на пенсии и в Грозном сейчас не живет. А раньше, еще в довоенном Грозном, Заинди Джамалханович был настоящей достопримечательностью города. На улице любой мог с ним вежливо поздороваться. Он был известной личностью. Педагога и поэта можно было видеть часто в окружении студентов университета на грозненском телевидении. Люди по вечерам семьями собирались у экранов, чтобы услышать мудрые истины от мудрого человека. Это очень талантливый педагог, это талантливый ученый, это талантливый поэт. Его достоинства можно очень много расписывать. Причем, что поразительно, это, наверное, редчайший случай. Первая статья о чеченском языке его появилась еще, когда он учился в средней школе. Поэтому, как только он закончил среднюю школу, он был оставлен в редакции районной газеты Натеречного района. После того, как мы были выселены в Средней Азии, он сперва вынужден был работать, выживать надо было на марганцевых рудниках, но потом талант все-таки выходит, он дает себе знать, его взяли на работу опять-таки в газету.
И он там оттачивал свое мастерство филолога, ученого. Среди наиболее известных его научных работ книга «Синтаксис чеченского языка», вышедшая в 1939 году, написанный в соавторстве с другим выдающимся ученым-лингвистом Ахматом Мацеевым «Основные законы правописания чеченского языка». Он многое сделал и для изучения чеченского фольклора. К юбилею Заинди Джамалханова Академия наук Чеченской Республики в рамках проекта «Духовное наследие чеченцев» готовит к изданию в этом году том избранных произведений выдающегося знатока чеченского фольклора. У нас, как правило, редко бывает сочетание талант и скромный человек. Это беспредельно скромный человек. И поведение Нохчин Гилк Уезденгала — это образец в этом плане, хрестоматийный образец, с которого нужно брать пример. В самом начале нашей встречи в Натеричном Заинди Джамалханов сказал, что прежде всего ему хотелось бы обратиться к участникам конференции в Грозном, посвященной Дню чеченского языка. Я хочу поздравить всех участников нашей приятной встречи с замечательными словами народной мудрости. Нужно знать, лучшая красота в мире – это душевная красота человека, красота человечности. Нужно знать, что богатство – это только до приближения бури, что красота не вечна – это только до вечера, вернее, до старости. А чистое сердце, искренняя, верная дружба, человечность на земле и любовь к людям – это вечность, это без границ. А эти славные чувства каждый понимает по-своему, соответственно своему сознанию, разуму и характеру. Многие произведения чеченского фольклора, его лучшая часть, это героический эпос Илли, были восстановлены Джамалхановым. Как рассказывает поэт Шарип Цуруев, после выселения чеченцев в Среднюю Азию многие книги по фольклору, в том числе, пропали или были сожжены. Знатоков фольклорных произведений к тому времени уже осталось мало или вообще не было, говорит Цуруев. А Заинди Джамалханов знал наизусть эти Илли. Еще до выселения он их собирал. И он на память помнил, наизусть знал эти произведения, и он по памяти восстановил их. Это переоценить невозможно, значение этого его, такой деятельности. Потому что фольклор чеченского народа – это лучшее, что было создано чеченским народом на протяжении многотысячелетней истории. Сегодня, пусть и для краткой встречи с ученым, люди преодолевают большие расстояния, едут в село Натеричное из разных уголков республики. У Джамалханова дома частые гости его ученики, друзья, односельчане. Сюда приезжают ученые, писатели, артисты, педагоги, этнографы. Здесь же, в селе Натеричном, располагается дом-музей одного из выдающихся чеченских поэтов Арбима Макаева. В этом музее собраны материалы о самых известных, достойных людях Натеричного района. Есть уголок из Заинди Джамалханова. Я хотел дать маленький пролог из поэмы нашего поэта, классика чеченской поэзии Арбима Макаева. Они таковы слова. «Начу лемнашти, ширачу ханнашти, дадойларш хиахадяш, камелда ишгилча, цилайнчу тулгаши, туамгинчу пипнаши, ладуягорг, вялхавяш, хил аз хазуардар». Эти слова дают нам
понятия. Только мирная жизнь дает нам счастье. А мирную жизнь нам создал кто? Нам всем известно. Наш Кадыров Рамзан. Я хочу сказать ему сердечную благодарность за счастливую трудовую жизнь нашей республики. Труд человеческий украшает, улучшает жизнь людей. Честный, благородный труд, и в нашем фольклоре сказано, вторая мать человека. Каждый упущенный день из жизни Зайди Джамалханова сегодня, тем более, уже 90 лет на днях. Я знаю, вы молодые, попомните слова Бахтинеден, через 5-6 лет опомнится, столько полезного они упускают из головы Зайди Джамалханова. Ну, вы были, наверное, у него в гостях, он уже во двор на улицу не выходит. Тем не менее, ни один час, только когда гости к нему проходят, он отвлекается. Ни один час он не пропускает свободное время, не занимаясь языком. Помимо вузов и исследовательских центров, изучению и развитию родного языка большое внимание уделяется сегодня в средних общеобразовательных школах республики. Если раньше изучение родного языка было привилегией в основном сельских школ, то сегодня язык изучается повсеместно. На его изучение, например, в младших классах отведено почти столько же времени, сколько для изучения русского языка. В результате уже с 1 класса дети свободно говорят и пишут на 2 языках. В этом году мы готовим серьезную конференцию, актуальные вопросы преподавания чеченского языка. И мы эту конференцию посвящаем юбилею всеми нами известного ученого в этой области Зайди Джамалханова. Ему исполняется 90 лет. Много невзгод наш народ претерпел, и если брать вот причины разные, по которым мы выжили, да, вот последние столетия. Одной из причин, по которым мы сохранили свои обычаи, идентичность, свое лицо, это причина, мы в первую очередь сохранили свой язык, свой чеченский язык. По данным ЮНЕСКО, только за последние несколько десятков лет полностью исчезли 200 языков. Кроме того, в мире 199 языков, на которых говорят как минимум по 10 человек. Каждый язык, и тот, на котором говорят миллионы, и тот, который хранят всего несколько человек, является частью всемирного духовного и культурного наследия. Поэтому День чеченского языка не просто праздник родной речи. Это еще и скромная лепта народа в охрану мирового культурного наследия.